ребят, значит, мы тут шли и нашли вот такое вот место интересное. И тут еще, смотрите, кто-то хотел приготовить то ли салат, веганский салат, то ли кто-то хотел приготовить борщ, но капуста здесь лежит, и она уже проросла. И маленькие дети капустные появились у этой капусты. Вообще крутяк. Надо же, как тут природа прям заново рождается, прям как феникс. Птицы феникс. Смотрите, где они просто висели.